Россияне продолжают терроризировать мирное население Харькова и области своей новой разработкой – дронами «Молния-1» и «Молния-2». Россияне не могут достичь никаких военных результатов на поле боя и наносят удары по гражданской инфраструктуре, по жилым домам с целью просто терроризировать местное население. Таким БПЛА каких-то военных целей достичь невозможно. Он не может разрушить существенно здание, разрушить какой-то военный объект, только повредить его, а фактически ранения получают гражданские, идущие по улицам, находящиеся в своих квартирах от обломков этого боеприпаса. Пропагандистские каналы вовсю рекламируют чудо-характеристики дрона и рассказывают, что у него практически 100% попадание в цель. У него, получается, идет автопилот. Оператор переключает, когда попадает в зону рэба, он переключает на автопилот, и с помощью автопилота он начинает проходить рэб. Он просто по заданному курсу идет прямо, и все. Когда он проходит зону рэба, он опять переключается в другой режим свой и начинает маневрировать. Если говорить о дронах такого типа, то, скорее всего, о 100% попадании речь идти не может. Как правило, речь идет о том, что 8 из 10 или даже 9 из 10 таких беспилотников, как правило, не попадают по цели. И при этом хвастаются, что стоимость дрона всего $300. Он может нести около 3 килограммов взрывчатки, поэтому производство может измеряться тысячами, а то и десятками тысяч. «Молния-1» – это, по сути, детский конструктор, только чуть большего масштаба, который собирается очень легко. Все здесь просто, дешево и сердито. Детали из фанеры и алюминия, из движущихся частей. Вот руль высоты, 2 элерона на крыльях. Вот здесь пропеллер, сюда крепится боеприпас. Вот это замыкатель. При столкновении с целью происходит детонация и взрыв. Но его разрабатывало профессиональное конструкторское бюро «Кронштадт», расположенное в Санкт-Петербурге. Да? То есть это профессиональное изделие, хотя конструкция, 2 палки от швабры, несколько кусков фанеры и пенопластовое крыло. Вот, и простейшая китайская электроника. Но то, что российская пропаганда так радостно обговаривает все эти характеристики нового дрона, может сыграть с ними злую шутку. Наша «Молния» летает на 30 километров в тыл противника. Вот, и он батарейки мало употребляет с помощью того, что он планирует. Вот. Мы летали по времени 32-35 минут спокойно. Мы сейчас получаем, мы можем повторить эту конструкцию, либо создать нечто подобное, тоже простой примитивный беспилотник. Но мы получаем лучшую западную электронику. И мы можем такие же изделия сделать в огромных количествах, вот, и отправить, как говорится, адресату. Безусловно, даже такие дешевые простые дроны опасны для мирного населения, ведь их сложно выявлять, и на дальних дистанциях они становятся неуправляемыми. Он, даже потеряв связь, может продолжать неуправляемый полет на достаточно такое большое расстояние, там до 10 и более километров, и, конечно, неуправляемо врезаться в любые объекты или в том числе сталкиваться с землей в случае падения. Выявлять его сложно, потому что там нет ни металлических элементов, которые отражали бы сигнал. То есть выявлять их будут либо визуально, либо с помощью оптоэлектроники. Вот. И уничтожение тоже будет происходить не зенитными ракетами, а либо FPV зенитными беспилотниками, либо пулеметы. Но украинские специалисты очень быстро обучаются и, скорее всего, прямо сейчас изобретают способы противодействия новым дронам. И очень скоро россияне ответят за все преступления против мирного населения. Заместитель директора компании по производству средств РЭП, офицер резерва воздушных сил Анатолий Храпчинский присоединяется к нашему эфиру. Я вас приветствую. Приветствую. Расскажите, пожалуйста, об этом дроне «Молния». Это насколько новая разработка, и действительно Россия может производить таких дронов много и нести смерть также часто? Давайте начнем с того, что Россия может производить много разного вооружения.
И, допустим, мы видим, как они масштабируют производство тех же самых шахедов. Мы видим, но, опять же, нужно обратить внимание на то, что качество шахедов в последнее время существенно ухудшается за счет большего количества китайских компонентов. И, допустим, для того, чтобы существенно нагружать противовоздушную оборону Украины, Россия активно начала производить те же пародии, те же герберы, то есть это китайские дроны на китайских элементах, которые, в принципе, очень легко собираются. В данном случае «Молния» тоже легкой сборки, то есть не нужно большого количества каких-либо высокотехнологических деталей. То есть это крылоподобный дрон, который, в принципе, за счет планирования может пролетать определенное расстояние, даже если его придушить средствами радиоэлектронной борьбы. То есть главная задача Российской Федерации — это создание легкого оружия, которое будет использоваться в террористических непосредственно операциях. Потому что, снова-таки нужно сказать, что Россия активно использовала эту «Молнию» на линии боевого столкновения по нашим военнослужащим и продолжает ее использовать. Но при этом мы видим, что начинает использовать и против гражданского населения. Я бы хотел обратить внимание на то, что, в принципе, Российская Федерация активно использует даже FPV-дроны по гражданскому населению в прифронтовой и приграничной зоне. Поэтому говорить, допустим, о каких-то технологических разработках, о том, что целый институт российский делал разработку данного дрона, но я не думаю, что целый институт прописывал методологию наматывания боеприпаса скотчем, либо же обжимными лентами. Поэтому я бы сказал, что это, скорее всего, кулибинщина на местном уровне, на местных военных, которая была просто масштабирована непосредственно на мощностях какого-то российского производства. В принципе, если говорить о масштабировании каких-либо успешных кейсов, то у России есть такая возможность. Мы видим, как активно поступает большое количество комплектующих со стороны Китая, что позволяет им активно производить такое вооружение. К сожалению, да, конечно, есть у них такие возможности, и кулибиных своих хватает, плюс еще и иностранцев привлекают для этой ручной работы. Но в то же время прилетает и по территории Российской Федерации. Мы же видим, как горит, например, Энгельс. И горит хорошо. Сегодня буквально сутки, да, как мы видели эти кадры с огнем. А что же такое прилетело туда, в этот склад с нефтепродуктами? Что-то то, что разработали наши украинские инженеры, которые не состоит из двух палок и одного крыла, не прикручивается скотчем, и при этом может обходить и средства противовоздушной обороны Российской Федерации, и средства радиоэлектронной борьбы. Потому что, в принципе, хотелось бы обратить внимание на то, что Россия активно начинает разворачивать и мобильные группы для перехвата дронов, и непосредственно оснащать большое количество предприятий средствами радиоэлектронной борьбы. В данном случае мы говорим о складе с горюче-смазочными материалами, который, в принципе, резерв был и который использовался активно для заправки большого количества самолетов российских. С условием того, что этот резерв находился возле аэродрома Энгельс, нужно понимать, что этот резерв использовался для заправки самолетов стратегической авиации, которые в дальнейшем используются для нанесения ударов по Украине с крылатыми ракетами Х-101, Х-55, Х-555. Поэтому я бы хотел сказать, что когда мы видим вот такие сообщения, когда мы видим удары по Таганрогу, по заводу Бериева, который занимается ремонтом и обслуживанием самолетов Ту-95, вот вам небольшие ответы на вопросы, почему, допустим, давно не было массированных обстрелов именно с участием стратегической авиации. Поэтому силы обороны делают стратегические решения, то есть стратегические удары по территории Российской Федерации, которые в дальнейшем могут нести такие последствия. Понятно, что, скажем так, изменить логистику и, там, допустим, заправить свои самолеты для того, чтобы нанести массированные удары, Россия и дальше будет стараться это делать. Но тут мы говорим не только о складе с сохранением, но и о некоторых производственных возможностях Российской Федерации, которые создавали специальные домеси для этого топлива, для того, чтобы оно использовалось именно для авиации, именно для, допустим, других элементов, которые задействованы в войне. Мы сегодня говорили в нашем эфире с военными экспертами и, конечно же, обсуждали вопрос Энгельса, но вопрос остается открытым вот касаемо защиты неба в Российской Федерации. Как вы считаете, если мы говорим об Энгельсе, это
они не прикрывают, потому что нечем, потому что ПВО дырявое, либо же мы стали настолько технологичнее, что можем себе позволить наносить вот такие вот удары? Синергия между дырявостью Российской Федерации и непосредственно технологическими возможностями наших инженеров, потому что, опять же, нужно понять, что большое количество беспилотников, которые эксплуатируются Украиной, имеют свои собственные инерционные системы навигации, которые позволяют работать и под рэбом. Следует сказать, что некоторые наши беспилотники, которые используются для нанесения ударов глубоко в территории Российской Федерации, используют даже системы композитных материалов, которые позволяют им быть малозаметными, даже с учетом того, что в принципе эти беспилотники сами по себе по размерам своим малозаметны для средств радиолокации. Но, тем не менее, то есть мы говорим о том, что мы используем композитные материалы, которые позволяют уменьшить возможность выявления наших беспилотников. Поэтому я бы сказал, что тут, безусловно, работа наших инженеров, работа наших сил обороны, которые спроектировали, так давайте скажем, эту операцию, которая позволила нанести такой сильный удар. И как видим, что последствия одного удара повлекли за возгоранием других цистерн с топливом. И я думаю, что в ближайшее время сложно будет силам МЧС России загасить такой пожар. То есть мы можем говорить о том, что вот если посмотреть на саму географию, куда долетают наши беспилотники, это Казань, Елабуга, Башкирия, вот даже база Оленя тоже не осталась без внимания наших маленьких, но гордых птичек, хотя непонятно, маленькие ли они, мы оставим это за кадром. Но в любом случае с уверенностью можно сказать, что глубинка Российской Федерации, она абсолютно остается без прикрытия. Неужели вот есть желание и цель у россиян сохранить и закрыть только Москву и Питер, а остальные города уж как попало? Есть такое впечатление? Это действительно такой расклад сил? Либо же мы настолько проворны? Есть еще дача Путина, безусловно. То есть нужно сказать, что она тоже охраняется очень хорошо средствами противовоздушной обороны. Но я хотел бы сказать, что давайте вспомним то количество средств противовоздушной обороны, которое появлялось на территории Москвы. Более того, в Подмосковье они устанавливались на некоторые такие металлические башни. Это было сделано специально для того, чтобы увеличить дальность выявления средств, которые используют низковысотное радиолокационное поле. Поэтому я бы сказал, что на самом деле Питер, точнее Ленинградская область и Московская область являются самыми укрепленными относительно средств противовоздушной обороны. Потому что на самом деле, если мы говорим опять же про эти два региона, нужно понимать, что большое количество производственных возможностей, которые завлечены для производства беспилотников, другого вооружения, чего только стоит, грубо говоря, тот же подмосковное Королево, тактическое ракетное вооружение, где производятся ракеты Х-101, Х-55, Х-555, Х-69, Х-59. Также производятся модули МПК для крылатых авиабомб. Давайте не забывать о том, что после введения санкций и уменьшения пассажиропотока в Российской Федерации некоторые терминалы в аэропортах используются для того, чтобы собирать беспилотники, то есть производить их беспилотники. Поэтому я бы сказал, что Ленинградская область и Московская область являются самыми насыщенными по производственным возможностям. Если мы говорим непосредственно о стратегических военных целях, то да, есть большое количество целей, которые распределены по всей территории Российской Федерации. Но тем не менее, опять же, учитывая то, что весь бомонд находится в Москве, понятно, что они в Москве и в Питере, то есть понятно, что они будут себя усиленно охранять. И, к сожалению, сегодня произошла трагедия в Запорожье. Погибли люди. И мы понимаем, что было два удара, и удары были кабами. Но в Российской Федерации уже придумали оправдание. Они придумали быстрый такой фейк, который, кстати, уже, по-моему, не озвучивали о том, что нечего сбивать, это работа вашего ПВО. Это не наши кабы убивают украинцев, а ваше ПВО и то, что делаете, собственно, вы, ВСУ. Давайте поясним зрителям, почему это фейк и почему это так не работает. Потому что было известно и есть доказательства того, что авиация запускала крылатые авиабомбы. Поэтому Россия всегда будет использовать инструмент
терроризма, то есть когда будет стараться убить как можно больше гражданского населения. То есть это такой инструмент войны со стороны Российской Федерации. Поэтому и они будут искать разнообразные такие высказывания относительно средств противовоздушной обороны. Но опять же нужно понимать, что средства противовоздушной обороны неэффективны против управляемых авиабомб, то есть модулей МПК, так называемых фабов с модулями МПК. Поэтому снова-таки российская пропаганда, которая активно работает на западные площадки для того, чтобы показывать, что украинцы сами виноваты в этом всем. Опять же, хочу сказать, что, безусловно, нужно понимать примеры использования дронов «Молния» в Харькове, использование FPV-дронов российскими военнослужащими непосредственно по гражданскому населению, по пассажирским автобусам, по машинам с гражданским населением. То есть это то, что происходит на линии боевого столкновения, на приграничной зоне со стороны Российской Федерации. Поэтому мои сочувствия Запорожью. Очень больно видеть то КПП, через которое ты 4 года ходил на работу. Поэтому тут надо собираться силами и искать правильные решения для того, чтобы больше наносить ударов по территории Российской Федерации, потому что, давайте вспомним, успешные удары были по складах с вооружением, которые произвели к большой детонации, к потере стратегических объемов вооружения Российской Федерации. Поэтому надо дальше донатить и собирать непосредственно вооружение, которое бы долетало бы до территории Российской Федерации. Я, конечно же, не могу не присоединиться к вашему обращению. Еще раз напомню нашим телезрителям о том, что QR-коды, где вы видите на сборы, на помощь ВСУ, это все те QR-коды, которые помогают сохранить жизни. Поэтому каждая гривна, каждый цент, каждая копейка имеют значение. И давайте еще поговорим вот о чем. Рамштайн буквально завтра. Мы все видели кадры, Ллойд Остин поднимался на трап самолета. Мы понимаем, что будет, как обещают, достаточно серьезный пакет помощи военной. А чего бы нам хотелось получить от этого Рамштайна? Какие у нас могут быть максимальные ожидания? Ну, безусловно, хочется уже получить больше ракет дальнего действия. Нужно сказать, что у нас есть уже F-16, которые могут использовать ракеты класса воздух-земля, которые могут работать на расстоянии 380, а то и 980 километров. Надо не забывать о том, что нам Франция передает «Миражи», поэтому мы можем говорить о существенном увеличении эксплуатации использования ракет класса Storm Shadow Scalp, которые активно работают по территории Российской Федерации. И есть уже успешное использование по командным пунктам, которые приводят к тому, что Россия теряет генералов, теряет офицерский состав. Более того, не только российских генералов, а еще и корейских офицеров. Поэтому я бы сказал, что мы ожидаем, конечно же, большого количества дальнобойного вооружения. При этом нужно говорить и о существенном усилении сил противовоздушной обороны, потому что на самом деле враг активно использует разного вида хитрости для того, чтобы прорывать наши силы противовоздушной обороны. Недавнее обращение от повітряних сил, где было сказано о том, что самолет F-16 перехватил 6 ракет, имея 4 ракеты, причем 2 крайние ракеты, которые были перехвачены. То есть светилась как одна ракета, а пилот вышел на перехват, оказалось, что 2 ракеты. То есть это когда Россия использует одним курсом 2 ракеты, что усложняет перехват данного вида ракет. Поэтому я бы сказал, что тут, безусловно, нужно говорить о существенном усилении средств противовоздушной обороны, получения таких систем, как Patriot обязательно в большом количестве. Нужно говорить о том, что нужно получать систему, которая бы позволила нас защитить от межконтинентальных баллистических ракет, потому что Россия постоянно угрожает нам, будем говорить, они его называют орешником, я его называю ярсом, потому что не из чего было России собрать, кроме из старых советских запасов, что-то для того, чтобы запустить по территории Украины. Поэтому, безусловно, нужно говорить о существенном увеличении сил и возможности противовоздушной обороны для того, чтобы и дальше перехватывать и защищать гражданское население. Ну и, конечно же, мы должны понимать, что какая-то определенная часть этой военной помощи Рамштайна все равно останется под грифом «секретно». И будем надеяться, что так оно и будет, и какая-то сильная часть останется именно в таком формате.
Спасибо вам большое за это включение, за этот разговор. Спасибо. Заместитель директора компании по производству РЭП, офицер резерва воздушных сил Анатолий Храпчинский был с нами в эфире телеканала. Спасибо. «Фридом». Спасибо.